Yeah. Саня работал всю неделю и устал дико. Мы звоним, зовем до утра тусить дико. И мы в этом клубе будем вести себя дико. Ведь если мы вошли, значит нас впустили. Сели за стол, заказали салат и суп. Саня слегка на нервах и просто пьет воду. Сытые тусы вдвоем идем на танцпол. Кирюха заказал десерт, попозже подойдет. Саня присел, чтобы растянуть икру. Я пока для Санька формирую круг. С минуты на минуту мы разнесем клуб. Саня конкретно размялся и подошел Кирюха. И все ждут, что-то будет или нет. Сегодня выходной, а значит Саня под дроп начнет эбать.